Лесопильщики. Какой красивый костер. Здрасте, мы костер разжигаем. В деревне. Ну, в лесу. В лесу. Ух, красота. Мам, глянь, что нашел. Нет, вы уж можно сильно разжигаете. Зачем? Хорошо. Картошки сам с собой нет. Надо было картошку брать. Я не. Надо положить и бросать. Наташка-то лезет. Как маленькая. О, моя рыбалка сразу. Чего маленькая? Наташка как Кому костры не маленькая. нравятся? Скажи, мангай. Ай-яй-яй, я упал. Ты присел на шишке. На фышке, на фышке. Бля, дымом не дыши. Дыши, дыши. Дымом? Здоровей будешь. Угарным газом? Угарным газом. Слова-то какие. Отравление будет. Ой, чудо на блюде.